Всем привет! Сегодня будем менять задние колодки на Hyundai Solaris. Сейчас баллонником берем и ослабляем гайки. Ослабили гайки, поставили домкрат. Сейчас будем поднимать, снимать колесо. Вот сняли колесо. Теперь мы его снимаем. Дальше что нам нужно? Вот здесь выкрутить болты. Так вот, вытаскиваете. Теперь нужно это все снять. Сейчас как сниму, покажу. Так вот, значит, снял. Достаем теперь колодки и будем менять на новые. Потом нужно сдавить цилиндр. Когда будете сдавливать цилиндр, обязательно откройте бачок тормозной жидкости. Все, меняем колодки. Вот такой фирмы буду ставить тормозные колодки. Вот сами тормозные колодки. Вот эти железки сделаны для того, чтобы когда стирается колодка, доходит до этой железки и идет скрип. Это говорит о том, что колодку пора менять. Мои колодки, которые стояли вот в таком состоянии. Будем менять на новую, хотя вот это вроде получше. Так вот, поставил колодки, поставил все обратно, собрал. Сейчас будем ставить колесо. Так, ну вот все собрал. Домкрат опустил. Чтобы цилиндр вернуть обратно и поставить новые колодки, я использовал вот такой инструмент. И так я его закручивал. Снова все разобрал. Идет скрип. Сейчас буду вот это все счищать болгаркой. Сильно не буду, вот эту всю ржавчину сниму. В принципе, здесь небольшая выработка. Потому что вот колодку поставил, вот она риска идет. Вот. Чуть-чуть. Потом колодки тоже что туго сажались. Вот эту штуку снял. Сейчас я тоже все почищу. И посмотрю, как колодки садятся в нее. Вот так это все получается. Вот я тоже здесь чищу все. И вот. Видите как? В принципе, тут немного, может миллиметр. Может полтора где-то. Почищу. Чтобы вот так вот чистенько все было. Много не снимаю. С этой и с обратной стороны тоже делаю. Значит, вот такой результат. Так вот почистилось. Можно еще постараться получше. И еще вот решил тоже почистить. Все вот в таком вот состоянии было. Сейчас. Ну, в общем, вот так вот. Сейчас оно выглядит более-менее получше. Вот решил почистить, чтобы вот здесь вот, когда железочки ставишь, колодки ставишь, чтобы они, ну, вот этих вот раковин не было. Так вот все зачистил, покрасил температурной краской, чтобы не ржавело. Нанес медную смазку. Сейчас буду собирать все обратно. Так, вот такой процесс получается. Вот здесь я закрутил. Здесь видно, что медная смазка. Такая красота получается. Сейчас накидываем суппорт. Все собираем на место. Колодки, кстати, очень легко вставить.
Вот так это все получилось. Все, ставим колесо. И начинаем с левой части то же самое делать. Все собрал, вот так вот это получилось. Колесо крутится легко, ничего не задевает. Сейчас будем делать левую сторону. Так, вот, значит, наша левая сторона. Подомкратили, колесо ослабили. Сейчас снимаем колесо. Дальше покажу, что делать. Болты. Снимаем колесо. Покладываем под машину. Положили колесо. Теперь смотрим, в каком состоянии у нас все находится. Откручиваем болты на 14,2. Вытаскиваем суппорт, доставим колодки, снимаем вот эту штуку, там тоже на 14, вот они. Начинаем все чистить, это зачищаем все. Сейчас покажу как. Вот покручиваем болты. Сейчас. Достаем суппорт. Так, вот вытащил суппорт. Теперь сниму вот эту штуку, чтобы почистить. Вот эти болты сейчас тоже выкручиваю. Вот советский ключ. Отлично помогает, чтобы не сорвать грани. Потому что вот здесь вот, когда откручиваешь, головку не подлезешь, она упирается вот в эту железку. А таким ключом можно сорвать грани. Так, вот выкрутил. Теперь нужно достать это все. Так вот достал. Вот. В принципе, колодки здесь еще хорошие. Странно, почему с той стороны были плохие. Так, ладно. Будем все зачищать сейчас. Дальше покажу, что буду делать. При помощи вот этой насадки так у меня удалось почистить. Сильно не снимал. Сейчас буду чистить вот эту штуку. Смотрите, в каком она состоянии. Сейчас покажу, как она станет. Тогда все это выглядит. Сейчас ставлю колодки и собираю все на место. Вот этой железкой заднюю сторону ставим. Это называется скрипуно, когда у вас износ колодок большой, начинает скрип идти. Это значит, нужно менять колодку. Все, ставим колодки, собираем все назад. Так вот, собрал. Теперь вот здесь вот нужно делать вот этот нужно вкрутить обратно, он вкручивается. Можно вкручивать вот таким ключом. Можно воспользоваться ключом от болгарки. Закручиваем по часовой. Все сводится. Единственное, что нужно будет. Сейчас я покажу, что делать. Вот когда будете вкручивать, нужно открыть крышку. Все. Теперь закручиваем и ставим все на место. Вот все, законченный вид. Ставим колесо, собираем и начинаем протирать тормоза потихонечку. Ну вот и все. Колодки поменены. Вся ржавчина убрана. Сейчас пойду протирать тормоза. Здесь еще, конечно, нужно будет все обслужить. Ладно, всем спасибо.